ноги все вместе сфотографируем. Почему я надел последний на ту ногу, надо переодеться вообще. Слишком далеко. Саша, Скину тебе. красивая. Скину тебе, да. Там дальше нету прохода, поднимемся вон там, вот, да? Там кормят другие. Я не фокусируюсь. Такие вот домики заселились. Здесь включила свет. Картина с китом. С касаткой. С касатками. Столик. Тут немного еды. Супер мини кухонка. Шкафчик. И туалет с ванной. Каждый раз забываю, где включать свет, но там теплый пол. И такой вот туалет с ванной. Есть полотенчики, всякие штуки, типа фен, шапочки, гель, шампунь. Кайф, кайф. Очень прикольная дверь такая. Такая вот прикольная. Вот. Празднуем день рождения, не мой. Ну и тут уже беспорядок. Как они пытались, как они пытались. Прошу прощения за предыдущее видео. Сашуля снимает все видео вот так. Влоги. Лена карабкается наверх. Да, даже девчонка смотрит, как Лена залазит наверх.
Видео есть, видео идет. Видео идет. Видео идет, видео идет. Видео. Он на 0,5, на 0,5. Помоги мне. Меня атакуют со всех сторон. Я даже на 0,5 не могу сделать. Как сделать на... Блин. Да, но я хотела на 0,5 снять, но не получается. Да, я с другого ракурса попробую. Ну, вот с этого ракурса. Блин, прости, мой хороший. Не хотела тебя пугать. Хавает. Столько какашек, так что аккуратно мы по какашкам ходим. Что поделать? Все. Все пространство У меня нету личного пространства, я уже поняла. Морковку мы больше любим. Да. Ну, держи. Еще морковки. Морковку, они больше морковку. Да, мне капусту. У меня подумал, что да, держи. Такие у них хвостики, не могу. Так вы меня не хотите. Вы, Натя, морковные. Так, цыц, сидеть дальше. Раз, два, три. Тебе мы тоже дадим. Ты так пока. Там вот еще люди. Тебе еще принесут все. Да, ничего не будет. Это морковь. Уже такой, я уже не знаю, что я хочу. Такой, типа, здесь ловить нечего, я пошел. А я думаю, что давай всё что угодно. Что, пойдем там, где их много? Я обрадовался капусте, а папа не взял. На морковь. Наконец-то моя морковка больше. Вон корова! На, возьми капусту. Сама ешь свою капусту. Ты можешь немножко меняться, хорошо. Капусту возьми.
сама ешь всю капусту, да? Ладно. Ну, на, помогайте. Упала. Ну, конечно, не так быстро. Ну, ронять не нужно. Так, взял в рот. Молодец. И последнюю. Все. Пока. Пока, мокрый нос. Нет, ну только еще чуть-чуть. Только свежий. Я тебе еще здесь чуть-чуть. Тут большой кусок. Тебе дай спасибо. Смотри, какой у него. Ты еще и мою морковку забрал. Надо там чуть-чуть я прикрою. Он меня подмыл, ну вы таким соком. Там махну я хлопать. Иди, подходи к нему. Ну чего ты кусок капусты никому не нравится? Давай, мне не мешай. На капусту. Рил ты кусок капусты. Что такое? Воровство произошло. Да. Что такое? На капусту. Ты с открытым пакетом стоишь. Провоцируешь меня. Да. Капусту сам не хочешь. Попки никому не нужны. Никто не хочет меня. Хочет. Да ешь чуть морковки. Пока ешь. Аня среди оленей. Капусту будешь? Больше чуть-чуть. Ну, может, и хотел. Ну красиво, красиво. Подойди, я тебе сфотографирую с оленем. Сука, попа буду. Подойди. О, вот так похож. Обалденно. Осталась еще половиночка. Он ушел. Придумал идти ко мне.
слоник. Кормила пони. Пони-пони. Машуля, будешь пони кормить? Нет. Да. Да? Довольный осел. Иногда хочется, чтобы это было мило, но О, довольный пони. Ослы были в предыдущем кадре. вообще хочется, чтобы это выглядело мило, но выглядит очень страшно. На 0,5. У меня нет еды, сорян. Я просто поснимаю вас. На, Сашуля. Котов никто не доходит кормить их. Бля, они самые голодные. Лен, будешь кормить? Нет, слишком огромный счет. Вот это. Ну ты маленьким. Так. Малышкин. Нет, морковку давать тебе. Нет, тут морковку точно. Еды нет. Они не кусаются. Щипаются. Кусаются, приятно. Не стоим на вашей дороге, не стоим. Не, капуста не будут есть. Да, кидай. Этот догадался. И, ну, типа... Вот. Ты глупый, смотри, там другой уже сюда ел. Саша, сзади тебя еще кричит подбрасывает. Было страшно, конечно. Атакующий. Ай, морковку. Капуста? Ой, надо стой, ты вот в ту большую. Ну, как большая. А, всё, ну. всё. Вторая идет. Ну, капусту дать можно? На, той капусту дай. Капусту на. Такая, о, я возьму, я возьму. Ну, я уронила! Ну, я не хочу их кормить. Вот сюда, я их отвлекаю. Ева, все покормили, овцы. Уронила, вон там попал. Я нашла себе нового друга. Это наш третий.